Всем привет! Продолжение темы о запуске токарного и фрезерного станков фирмы Holtzmann, о которых я рассказывал в одном из своих видео. Этот следующий сюжет дошел ход до запуска в эксплуатацию фрезерного. Токарный уже давно в строю. С фрезерным придется, похоже, повозиться чуть подольше. Так, как тут пишет инструкция на колонии, нужно очистить первым делом его консервационной смазки, которым он был обильно смазан. Для этого нужно его разобрать. При разборке вы столкнетесь с проблемой такого характера, как то, что разъемные соединения некоторых узлов просто зашпаклеваны. Внимание китайцев, что оно должен быть прежде всего красивым. Из-за чего пришлось разбирать этот узел, из-за того, что он вращался слишком туго, и, как оказалось, разборка была не напрасной, потому что смазка на трущихся поверхностях шестерен отсутствует вообще. Точно так же ее нет на подшипнике. Смазка туда может, конечно, но скорее всего, что вряд ли она туда попасть, даже если вы сверху будете на винт. Там вверху есть крышечка, через которую можно смазать винт, но даже стекая масло, оно попадет на гайку, но никак не ниже. То есть, если вы не разберете этот узел и его не смажете, он не будет смазан никогда. Плюс ко всему, сейчас я вам положу, и вы увидите, с каким трудом он вращается. Попытка его провернуть, просто тупо перетянут этот упорный подшипник вот этой гайкой, и все. Вам все равно придет. Ну, может быть, вам повезет, если будет не так. Но то, что этот узел будет не смазан, будьте к этому готовы. Но также будьте готовы к тому, что эти разборные узлы будут зашпаклеваны. Вам нужно предварительно будет, я не знаю, это я уже делал после того, как все это кусками отломалось, аккуратно болгаркой, потому что ножом аккуратно это не получится. Шпаклевка и краска слишком хрупкие, поэтому нужно, можно попробовать бормашинкой, но у меня под руками была болгарка, поэтому придал хоть какую-то правильную форму выломанным куском краски и шпаклевки. Потом просто покрашу, чтобы так дико не смотрелось. Так, момент номер 2. Все масленки здесь закрашены. На всех валах, там, где предусматривалась смазка, они все закрашены. Преднатяг на этих ручках выполнен пружинными штифтами. Все, никакой регулировки у этих узлов нет, это будет переделываться. Здесь будет точиться новая втулка под упорный подшипник, нарезаться на валу резьба, и натяг будет уже выбираться затягивание шлицевых гаек. Это то, что касается перспектив. То, что было уже сделано. В общем, мои планы на выходные были довольно оптимистичные. Я думал просто его перемыть, собрать, потому как мне он в работе нужен уже сейчас, но не тут-то было. Просто приложив эту каретку к направляющим оси Z и потеряв их друг от друга, предварительно я наносил
краску, оказалось, что в таком виде оставлять это нельзя. Дальше опять пошла поверочная плита в ход. Вот те участки, которые были окрашены синькой после плиты. Видите, плита была пропеллером, поэтому все это вышабривалось, пока не начало окрашиваться. Обе направляющие более-менее равномерно. Я в этот раз не сильно фанател, поэтому как только результат более-менее меня удовлетворял, я останавливался и переходил к следующему узлу. Фотографии всего этого будут выложены на сайте. Ссылка будет чуть ниже видео, посмотрите. Дальше эта каретка прикладывалась к этим направляющим. Видите, все направляющие по замыслу китайских инженеров должны выглядеть так. Каким это инструментом ковырялось, непонятно. По их замыслу это, наверное, масло удерживающий рисунок. Но они забыли то, что направляющие должны быть ровными. Поэтому от этого рисунка после шабрения не осталось практически ничего на этой направляющей, потому что ее пришлось перешабривать полностью, потому что эта направляющая давала подсветку покраски вот только в этой области. Поэтому пришлось осадить эту сторону для того, чтобы были равномерно прилегания по обоим сторонам. Дальше пошел клин. Это еще одно творение. Это он уже, я его на наждачке на плите немного подровнял, поэтому он выглядит более-менее ровным и блестящим. Была надежда то, что все-таки эта сторона будет рабочей, но нет. Прилегает к направляющей именно это убитая, не знаю каким инструментом, сторона. Клин продольной подачи, который еще не проходил никакой обработки, выглядит вот как он выглядит. Я не знаю, по-моему, просто у людей нет совести. Тот, кто это сделал, вложил в станок и отправил людям, совести не имеет. Также еще проблема с тем, что на направляющих по оси Z нет системы, не предусмотрена система смазки. Ну, где-то сделать несложно. Здесь выполнена будет сверловка. Масло будет подводиться как к хвостохвосту, так и к этим плоским направляющим. Здесь будут выполнены пазы для удерживания масла на вертикальных направляющих. Это сделать несложно, но они этот пункт проигнорировали полностью. Вроде особых других проблем не предвидится, поэтому то, что я вам показывал при беглом осмотре, те проблемы, которые были, ну там еще проблемы будут с тем, что клины проваливаются глубже и нужно будет делать новые пазы для регулировочных винтов, но это как бы мелочи по сравнению с тем, что вы уже увидели. По голове вроде особых проблем не предвидится. Та проблема с нагревом решилась просто откручиванием гайки, ее перетянули, как и в случае с этим узлом. Там просто тупо перетянута была гайка, из-за этого подшипник вращался очень туго, и из-за этого грелся. Ну а все в виде фото будет доступно, это материал будет доступно на сайте, ссылку посмотрите. Поэтому вдруг все-таки решитесь на эту покупку, либо заранее обговорите с продавцом эти моменты, либо будьте готовы к тому, что вам придется
это все самим исправлять. Все, пока.